very much for the introduction. Thank you also for inviting me here to be able to talk about autoimmune diseases. Спасибо за представление и благодарю организаторов за то, что пригласили меня поговорить о болезнях птиц. Always good to talk about diseases because there's much to learn from everyone and every observation is important. Говорить про болезни птиц всегда очень полезно, потому что любое мнение, любой опыт очень важен для борьбы с ними. For the presentations, I have to keep them a little bit short because of the time issues and the translation issues, of course. I guess there's plenty of time to discuss them in the breaks or at the round table discussions. Что касается презентации, я обязан уложиться время, и поскольку она будет, доклад будет идти с переводом, я буду очень краток. Но в любой момент во время пребывания на корабле и особенно во время перерыва, у кого будут вопросы, можете подходить ко мне, и я постараюсь с вами обсудить. My first presentation will be about coccidiosis. Most people talk about coccidiosis. Actually, it's quite a different subset of diseases. Мой первый доклад относительно коксидиоза. Конечно, очень много говорится про это заболевание, но он, это достаточно специфическая болезнь, поэтому поговорим о ней еще раз. So everybody should have heard about the Amira H. Polina, Maxima Antonella, which is most prominent in Borrelia ticks. Конечно, все слышали про такие типы, как Ацепулина, Максима и Тенелла, которые специфичны именно для бройлеров. There's also Amiramitis and Amirapraecox, which don't give clear clinical signs or pathology, and which are often overlooked. Однако есть такие типы, как Митис и Прекокс, которые не вызывают клинических признаков, однако и поэтому очень часто мы их упускаем из виду. In the Netherlands, if you look at these five species, then Amira H. polina is present in 100% of the broiler flocks, Amira maxima in 50%, Amira antonella in 40% of the flocks. Если возьмем Нидерланды, то ацербулина представлена 100% во всех бройлерных стадах, максима около 50%, антонелла 40%. So these are very common diseases and everybody knows about them. То есть это достаточно распространенное заболевание, и все про него знают. Amiramitis I find sometimes just a few flocks a year, and Amirapraecox is not present in the Netherlands, at least I haven't seen it yet. But it differs between countries, I guess also between companies, whether it's present or not. Amiramitis мы встречаем в год несколько раз на различных предприятиях. Прекокс в Нидерландах мы еще не видели, по крайней мере, я не встречался с ней, но думаю, что в некоторых компаниях она все-таки представлена. Amira bernetti and Amira nectrix are more birds, more diseases of replacement birds, even mature layers of breeders. Brunetti и nectrix – это виды коксидий, которые специфичны для несушек и родительского поголовья. If you are going to do strange things with broilers, like keeping them longer, keeping or getting broilers, they can also occur in broiler flocks. Однако, если бройлеры содержатся долго, или же бройлеры, которые содержатся как органические, то в этих случаях на них тоже могут появляться такие коксидии. So sometimes we have some surprises in coccidiosis, even when we know the disease for a long time. И с коксидиозом обычно иногда бывают сюрпризы, несмотря на то, что заболевание давно известно. The importance of coccidiosis is mainly economical. That's because it's everywhere, but the disease it causes, the damage it causes, is mainly depression of growth and depression of feed conversion. Проблема с коксидиозом в основном экономического характера, потому что он в основном влияет на рост птицы и на ухудшение показателей конверсии корма. Mortality because of coccidiosis may occur, but on the bull sheep it's only a small part of the cost. Падеж при коксидиозе незначительный. Actually, about 10% of the costs are because of prevention.
cost are. И около 10% себестоимости – это меры по профилактике коксидиоза. So these are anticoccidials, but also the vaccines. Это не только антикоксидийные препараты, но еще и вакцины. For the Dutch situation, I think coccidiosis costs about 3 to 10 cents a chicken. Если перевести все это на цифры, то стоимость коксидиоза на голову составляет от 3 до 10 центов, евроцентов. If you talk about the different species, there's two manifestations. The first one is high mortality, and this is most often seen in outbreaks of Dinard, Nectrix, and Brunetti. Если говорить про то, как отражается коксидиоз на птице, то первое – это падеж. И более высокий падеж наблюдается при таких формах, как Тенелла, Никатрикс и Брунетти. The other one is a more chronic form, in which the chickens are not really healthy, they don't grow enough, they don't eat enough, and this is more often seen with Aspergillus maxima, praecox, and mitis. А типы, как Aspergillus maxima, praecox и mitis, они протекают в более хронической форме, и птицы просто себя плохо чувствуют, плохо растет. In the biology of coccidiosis, this picture is often shown, and it shows the life cycle of coccidiosis. На данном слайде представлена схема развития коксидиоза, коксидий. The disease is present in the environment as sporulated oocysts. These are ingested by the chicken, and they are broken up in the gizzard, and then the cells, the gut, gets infected. Коксидии попадают в организм птицы извне, споровая оболочка разрушается в желудке, и уже клетки начинают в кишечнике размножаться. After that, we get multiple cycles of multiplication. So from only one oocyst, sometimes million oocysts are produced. Из одной оциста в результате цикла размножения может произвести более чем миллион оцист. The oocysts are shed in the environment again. They contaminate the environment, sporulated, and are available for other chickens to be picked up. Затем оцисты попадают снова в окружающую среду, откуда образуется споровая оболочка, и после этого они снова заражают птицу. And there starts the cycle of the disease, because it's not a heterogenic disease, it's actually homologous infections, in which some chicks are heavily infected than other chicks. И оттуда начинается само заболевание. Однако болезнь интересная, потому что в том же птичнике некоторые птицы могут заражаться больше, а некоторые могут быть достаточно устойчивы к заболеванию. And that is illustrated in this experiment of only 20 chickens. And from these chickens, we inoculated one chick with only 5 oocysts of Aniridia aspergillata. И это подтверждается данным экспериментом. Было отобрано 20 голов, и в одной из них было найдено всего лишь 5 оцист. And all the chicks were monitored by OPG individually on every day. Остальную птицу мы мониторили каждый день. So after 5 days after infection, as expected, we see shedding from the one inoculated chick. So it shed only 10,000 oocysts per gram, a small peak, and it goes down again. После 5 дней птицы выделяют в окружающую среду около 10,000 оцист, а потом этот пик спадает. Now the environment is contaminated with oocysts. They sporulate and they get picked up by the other chicks, which were not inoculated and were sensitive to coccidiosis. И споры попали в окружающую среду. И, значит, и стали доступными для остальных 19 голов, которым не вводили оцисты. So after 5 days, we see a second peak shedding by a second group. And these are chicks that picked up the oocyst from the first chick. Через 5 дней у этих птиц тоже наступил так называемый пик, и оцисты попали к ним именно из окружающей среды. Now again, we get more contamination of the environment. We see a bigger peak. And this peak consists of inoculated chicken, the second generation of the first generation of chickens, contact chickens, also second generation of chickens.
И далее окружающая среда еще более загрязнена, происходит повторное заражение и второй пик, который был более высоким, чем первый. It peaks about 100,000 old cases per gram for all the groups. This is because there's more experimental old cases than in the first generation in the second peak. How many 100,000. 100,000. Во втором пике грамм было найдено около 100,000 ацист, и это было следствием того, что птица перезаражалась, и в окружающей среде было больше ацист. A few days later, because this again contaminates the environment, a few days later we see a fourth peak, and this one goes up to 1,000,000 locusts. И через 5 дней, поскольку выделения в окружающую среду продолжались, в одном грамме помета было обнаружено около 1,000,000 ацист. But this peak only occurs in the second generation of contact birds that gets infected. In the first generation, and also in the inoculated birds, the shedding of locusts is much lower than 10,000. Однако такой высокий пик наблюдался у тех голов, которые подверглись заражению после второго пика. Та птица, которая была искусственно заражена, и то поголовье, которое было заражено после первого попадания ацист в окружающую среду, их количество ацист у них оставалось на уровне 10,000 в грамме помета. And this is also what we see in flocks, because these chickens have had multiple infections already, and they get immune to the disease. Well, these are still susceptible, and these are actually the chickens that get ill. И такое же происходит в промышленных условиях, то есть часть птицы, которая заразилась раньше, она приобретает так называемый иммунитет и как бы не болеет. А именно то поголовье, которое заразилось во втором или третьем попадании ацист в окружающую среду, именно у них начинают проявляться признаки заболевания. Now this was only a small infection of one bird. You can also repeat experiments with an environmental infection. Это был опыт с одной головой, но в принципе этот же эксперимент можно провести в промышленных условиях. And this is what happens if you bring in a small amount of locust or a large amount of locust or a medium one. With a high contamination, you see that there's an early and high peak of coccidiosis and it goes down afterwards. Yes. И в промышленных условиях при высоком содержании ацист первоначально в окружающей среде получается высокий пик, а потом птица как бы вырабатывает иммунитет. With a medium contamination, that's the second line, you see that the peak occurs later and also is lower. There's more, it takes more time to cycle the oocyst and birds are better protected. Если заражение не очень большое, то пик наступает позже, но он и ниже первоначального. And with the low contamination, you see that there's multiple peaks. It has to cycle before a complete flock becomes infected. You see a late and low. А если в окружающей среде было мало ацист, то первый пик он незначительный, но после него есть еще ряд пиков выделения, и в итоге уровень ацист и уровень количества зараженной птицы появляется позже, но ее тоже достаточно много. Now this is nice for epidemiologists. If you want to talk about money, then you see that this peak is most damaging, and this group performs best in production. И если эту эпидемиологию переложить на финансы, то очевидно, что при высоком содержании ацист и при низком пики приблизительно одинаковые, то есть от них будет больше экономический ущерб. То есть небольшое количество ацист, как средняя пунктирная линия, как бы лучше отражается на поголовье.
And that's likely because in the high infections, the damage is so big that they can compensate, and in the late infections, they don't have time to compensate and regrow again. И это очень важно, потому что если изначально окружающая среда очень сильно заражена, пик наступает очень рано, и потом птица просто не успевает компенсировать это своим ростом. А при низком заражении, когда несколько пиков выделения цист, уже нет времени компенсировать. То есть птица заболевает, и она не успевает компенсировать, приходит момент уже убоя. So how do we find the disease? Каким образом проводится диагностика? We have different techniques. We can go to post-mortem on the birds, but you can also look for OOCs counts in the manure. Есть различные методики, одна из них это вскрытие птицы, а второе это определение количества цист в грамм помета. And for me, these have different goals. If I have a problem and I want to know what the problem is, then looking at birds, looking at pathology, looking at the lesions is most important. If I want to control coccidiosis, make a long-term plan, then I have to have good information and I prefer the OPGs. И я считаю, что методики они важны, потому что они преследуют различные цели. Если уже есть проблема, то, конечно, вскрытие птицы позволяет определить эту проблему и понять, как с ней справиться. А если мы хотим контролировать коксидиоз, то, конечно, скоринг он дает нам полезную информацию и позволит правильно провести профилактику. So for Amelia asophilina, the lesions that you see are always in the duodenum, sometimes in the ileum. Just afterwards, you see the white fibrous streaks in there. Если говорим об ацербулине, то признаки обычно представлены в 12-перстной кишке, и они там локализуются, не проходят дальше по кишечнику. Amelia maxima is a bit harder to diagnose. You could be able to see pinpoint bleedings in the mucosa. Mostly it's diagnosed by the difference in the cyst contents, which is more orange, more watery, and doesn't look like the normal intestinal content. Максиму немножко сложнее диагностировать, потому что в основном она проявляется таких оранжеватым содержимым кишечника, и она становится вязкая, мучнистая, ну, и она проявляется вот в тонком кишечнике. But these are quite general deviations. It's important to make a diagnosis, for example, by scrapings and look for OOCysts or by histopathology. Однако это такие общие клинические патологические признаки, поэтому нужно обязательно делать скобы и гистопатологию для того, чтобы точнее определить именно тип коксидий. Amelia tenella is much easier to diagnose because of bleedings in the cica. Тенеллу, конечно, проще диагностировать, потому что она располагается в слепых отростках. Sometimes you also see the cecal cores, but if there's no bleedings with them, either it's an old infection, or it may be actually salmonellosis. Иногда тенеллу можно спутать, потому что если нету кровоизлияний в слепых отростках, то это может быть также сальмонеллез. For Nexplex and Brunetti, these are most often found by histopathology. Necatrix и Brunetti лучше, конечно, подтверждать с помощью гистологии. In Amelia Necatrix infections, these are best seen at outside of the gut, of the intestines. You recognize them by the white and red spots, which you call a pepper salt. И одним из характерных признаков для Necatrix являются белые точки, которые видимы с наружной стороны кишечника. If you have a more severe infection, you can also find it at the inside, and you see a lot of slime. You can actually see pinpoint bleedings through the slime coming off. Если поражение очень сильное, то эти же точки просматриваются внутри кишечника, и содержимое тоже воспаленное, то есть очевидно, что более сильная форма заражения. Amelia Brunetti is more general pathology, and again here it's thickened gut wall, but also the contents which may be slimy, orange, and even bloody.
Брунетти также имеют специфический признак, то есть содержимое кишечника не только ярко такое оранжевое, но и с большим примесью крови. On histopathology, you can look at the cut itself. We are going to talk more about it tomorrow. You can also see the oocysts themselves, even if you don't see the manifestation on gross postmortem. С помощью гистологии можно просмотреть и увидеть не только разрушение клеток кишечника, но и сами ацисты. Об этом поговорим более подробно завтра. For the OPGs, there's two techniques nowadays. You can use the flotation techniques, in which you count the OPGs under the microscope, or you can use a qPCR. Для подсчета ацист существуют две методики. Первое – это подсчет ацист под микроскопом. Второе – это с помощью ПЦР. With the OPGs, it's hard to find the different species under a microscope if you have mixed infections. So PCR is better in finding the different species in mixed infections. Однако, если заболевание вызвали несколько видов, то с помощью микроскопа очень сложно определить, какие именно типы представлены. Поэтому проводят ПЦР, который дает более точное определение. There are two techniques: the sedimentation flotation, which is more sensitive, but doesn't give a really quantitative number of oocysts. So these are not often used in the field. Одна из методик – это флотация, с помощью которой подсчитываются ацисты в помете. If you're really looking for oocysts, then you can use it. The other one is McMaster, which is quantitative, which gives good results to be used in a monitoring program. И методика McMaster, которая дает более качественное понимание, какие ацисты находятся в образце. If you make a diagnosis based on OPG, be aware that the number of oocysts may be really different between the species. Если мы проводим по количественной методике, то есть определение количества ацист в грамме, то в зависимости от типа коксидии их количество может быть разным. So where 100,000 amyris oocysts may be quite normal, for maxima 10,000 already is a lot. То есть, например, если для циркулины 100 тысяч ацист – это, в принципе, приемлемый показатель, то для максимума должно быть не более 10 тысяч. And it can already be different between the type of sample you take, what number of oocysts you will find. For example, for Amyritinella, if you take the main fecal droppings, then 10,000 is already quite a lot. If you would take cecal droppings, more than 100,000 is equivalent to the 10,000 in the main droppings. Также количество ацист зависит от того, откуда был взят образец, потому что если, например, мы возьмем тонеллу, то если мы проверяем качество ацист просто в помете, который получен из хищника, то 10 тысяч ацист это уже много. Однако, если мы берем помет из слепой кишки, то эквивалентно 10 тысячам это 100 тысяч ацист. So actually the sample taking is one of the most important parts of the monitoring program. Поэтому отбор образцов является одной из основных составляющих частей в программе мониторинга коксидиоза. With the qPCR there's less experience than with old OPGs. But the results in general are similar to the OPGs. ПЦР более специфичный метод определения коксидий, однако результаты практически можно сопоставить друг с другом. But the big advantage is that you can identify the species and also find the minor species present. Основное отличие ПЦР в том, что мы конкретно можем определить, какой тип коксидий. And we will see some results later during the presentation. Чуть позже в презентации я покажу результат. So what can we do against coccidiosis if it's so much present? Ну что же мы можем сделать с коксидиозом, если он так широко представлен? That really depends on the goal of protection.
If you keep borders, then no infection would be optimal. И что нам делать, зависит от того, о каком виде производства мы говорим. Если это бройлеры, то инфекции не должно быть, и это самый лучший результат. But this is only feasible if you keep them a short time, 35, maybe 42 days. Однако это применимо только в том случае, если бройлеры содержатся короткий период времени, то есть 35 дней, максимум 42 дня. If you keep them for a longer time, then infections will occur, and they have to be ready for it. Если бройлер содержится дольше 42 дней, инфекция все равно возникнет, и они должны быть готовы к этому. And in these birds, these can be organic broilers or heavy broilers or in replacement birds. The focus should be on getting immunity for the last part of the growing period or for the protection period. Это относится к органическому бройлеру или медленно растущему бройлеру. И наша основная задача это выработка иммунитета у такого поголовья. And during production, you can see infections. Mostly these occur shortly after placing them on the farm. And this is a period for the chicken in which it has to start production, and you don't want any problems at the moment. Что касается несушки и родительского или племенного поголовья, то признаки коксидиоза возникают обычно после перевода молодняка на взрослую площадку, и это тот период, когда они выходят на продуктивность, поэтому, естественно, наша задача, чтобы инфекции не было. So for production flocks, it already starts during the rearing period, and they should have had the immunity at that moment. If you have problems, then treatment most important to get as little damage as possible. То есть для такого поголовья нам нужно либо в период выращивания вырабатывать иммунитет, если же такого не произошло, то после перевода птицы единственный способ – это терапевтическое лечение. For the prophylaxis of coccidiosis, we just have a lot of problems of compounds that we can use. It's important to know what you can expect from them, because they are really, really different between them. Для профилактики по коксидиозу существует очень много различных препаратов, однако нужно понимать, что мы ждем от данного препарата и понимать, как его применять. For example, if you look at the ionophores, they inhibit the coccidiosis in the extracellular stages. So these are the sporozoites, and the microgametes. Если рассмотрим ионофоры, то они и ингибируют развитие коксидиоза на уровне спорозоитов и макрогамет. And it will inhibit infection, but still you may expect some coccidiosis cycling. Однако они только подавляют инфекцию, как уменьшают ее инфицирование, но при этом в любом случае можно увидеть признаки коксидиоза. That might be a good thing, because at that moment they also get immunity. And because of the ionophores, you don't get as much damage as a normal infection. И плюс ионофоров состоит в том, что когда они подавляют инфекцию, в этот же период у птицы может формироваться иммунитет. И при этом птица не поражается коксидиозом так, как если бы мы не применяли препараты. Another good thing about the ionophores is that you only build up resistance or lower efficacy slowly. So you can use them for quite a long time. Еще одно преимущество ионофоров состоит в том, что резистентность развивается медленно и плавно, и поэтому их можно применять более длительный период времени. This experiment shows how the ionophores work. На данном слайде показан опыт, который был проведен для того, чтобы понять, как работают ионофоры. So these birds have been inoculated with a high dose of amiodarone at 0 days. Этим птицам искусственно ввели высокую дозу ТНЛы в первые сутки. And they are treated with ionophores with monacin for 0 days. Or until 1 day, until 2 days, until 3 days, or starting at the first days until the end of the period, up to 3 days, and even starting
before inoculation. И в различные группы птиц лечили им давали манензин один день, два дня, три дня или там с нулевого по десятый день, с первого по двенадцатый, то есть каждой группе по различным видам давали и анафоры. In the group that has not been treated, you see high mortality starting at day 4, most of it has been gone by day 7, and the second peak of mortality at day 10. Та группа, которой вообще не давали манензин, основной падеж начался с четвертого дня и длился до седьмого, а затем второй пик падежа наблюдался на десятый-одиннадцатый день. But if you treat them, if you treat them longer, then you see that mortality decreases. Однако, если мы давали анафоры, и чем дольше мы их давали, тем ниже был падеж и не было повторения пика падежа. But in the groups that are treated starting on day 1, 2, or 3 after inoculation, you see that mortality rises again. Однако те группы, которым не сразу давали манензин, а только на первый день, начиная с первого дня или со второго или с третьего, то в результате качество падежа было очень высокое. So you need the ionophore to take up all the stages of coccidiosis. То есть это говорит о том, что ионофор надо прямо сначала давать, чтобы он давал эффект. With these programs, this is quite a normal shedding program, and this is what we measured with the qPCR. На данном слайде показана программа, и ее оценивали с помощью ПЦР. So this one has been treated with nicarbazid and ionophores until about day 10, afterwards with ionophores only. And you see a peak starting with azovalina, quite a high peak at 28 days, and after that it lows again. Данные поголовье давали first one nicarbazid and ionophores. Одному поголовью давали никарбазин и ионофоры до 10 дня, а второй группе птиц только ионофоры. И наблюдается высокий пик там, где только ионофоры, а там, где была еще и никарбазин, то практически нету пика падежа. Amaria tenella and Amaria maxima are present, but only in low numbers. Тем не менее, Тенелла и Максима были представлены, но в очень небольшом количестве. And this is a figure I often see when I monitor flocks being treated with ionophores. И это именно такую картину мы часто наблюдаем на промышленном поголовье, которое использует только ионофоры. Now a totally different anticoccidial is decoccinat. Совершенно другая картина возникает, когда мы используем хинолоны. It's actually static at the first part of coccidiosis infection, and because of that, you have little damage, and there's no build-up of immunity at all. Они начинают работать прямо на первой стадии размножения клеток коксидий, и поэтому не дают им возможности для дальнейшего увеличения популяции. There is a secondary effect on schizochrony and also on sporulation, but that's minor compared to the static. Они имеют вторичное действие на более поздних стадиях, однако все равно первое их действие самое сильное. The big problem with the decoccinat is that you get resistance really, really fast, and this resistance is absolute. So you can increase the dose, but it won't have any effect at all. Самый большой недостаток с этими препаратами в том, что развивается очень быстро резистентность, и она становится абсолютной. То есть эти препараты нельзя использовать долгое время. So in the Netherlands we don't use it for a long time, only one or two flocks in a row, and then back to the ionophores. И в Нидерландах мы не используем эти препараты длительное время, только один-два цикла, а затем возвращаемся к ионофорам. And this is a similar experiment as I showed with the ionophores, but with decoccinat or an analog. And here again, birds were treated with medicine for 0 up to 1, 14 days, starting late.
Это похожий эксперимент, который был проведен с ионофорами. То есть различные группы птиц лечились препаратом в различный период времени и с разного дня их жизни. And in the non-treated group, you see mortality rising after 5 days. In the treated groups, you see it rises after 6 days, 7 days, 8 days, 5 days after treatment stops. И в той группе, которая абсолютно не обрабатывалась, начинаются проблемы с 5-го дня. Все остальные группы начинаются позже, 6-го, 7-го, в зависимости от того, сколько дней давался препарат. This is because of the static effect of diclofenac, so you move the infections backwards. Это происходит в результате статического эффекта таких препаратов, то есть мы оттягиваем, передвигаем тот момент, когда начинается влияние болезни. In time you see that mortality drops, so there's less mortality. If you treat them longer, that's because all the OKs that have been given at day zero are gone by this age. И чем дольше мы даем препарат, тем меньше у нас падеж. Это потому, что начиная с нулевого дня, когда чем дольше мы даем препарат, практически полностью уничтожаются все ацисты в организме. If you start treating the birds later, then you see that already if you start one day after infections, mortality rises. You may still have some secondary effects, but if you start really late in the cycle, the mortality will be as high as non-treated birds. Если же мы начинаем использовать препараты позже, то есть не с нулевого дня, а там с первого, со второго, с третьего, то падеж остается достаточно значительным, и кроме этого, чем позже мы начинаем, тем выше получается падеж. So also this we monitored with qPCR, and this is actually the flock after the previous picture. The same house, but one run later, and this was most treated with diclofenac up to about 24 days, afterwards with ionophores. So we monitored it again, and this is the flock after the previous flock I showed. Это стадо, которое тоже мониторили после того, как предыдущий слайд был как бы в том же птичнике, только первое стадо мониторили с помощью лечили только с ионофорами, а здесь применяли хелоны. То есть первый цикл ионофоры, второй хелоны. И в результате получили вот такую картину. And it was treated with the diclofenac until day 24. And afterwards with ionophores. До 24-го дня им давали хиноловые препараты, а после этого ионофорные. And what we see here is that amyri maxima occurs on day 24 at a peak. And this did quite some damage. И если здесь смотреть, то где-то на 24-й день все равно и появляется америя максима в достаточно высоком количестве, что может быть очень опасно для птицы. And this is a common thing I see in flocks with amyria maxima which are treated with diclofenac, so I don't really like that combination. И такая картина очень часто наблюдается на тех стадах, которых используют только новые препараты. Максима всегда там есть, и она значима для птицы. If we look at Azovalina, then in the previous flock we had a big peak at 28 days, but now we see a huge peak actually up to 900,000 OKs in the last week of production. А что касается ацервулины, то на предыдущем стадии, где были только ионофоры, мы видели высокий пик этого типа на 28-й день. Здесь же он появляется только на 35-й и 36-й день, то есть в самом конце уже периода выращивания. And this peak occurs because the diclofenac pushes the azovalina forward, doesn't make any immunity, and these birds are still susceptible and can build up an infection. И ацервулина появляется на поздних сроках, потому что хиноловые препараты, они оттягивают, как бы подавляют ее весь этот период, однако как только мы переходим на инофоры, она начинает поднимать голову.
So if you stop early, then a late azephalina peak can be expected. In this one, again, it's very damaging because the birds will stop eating and will stop growing just at the moment that they have to perform. И то есть, если мы останавливаем дачу препаратов на 24-й день, то риск того, что появится ацербулина, он есть. И это очень плохо, потому что это такие последние, самые важные дни от корма, а птица перестает есть и снижается темп роста. On the other hand, the tinella that was present in the previous flock has not been found here, so we did a cleanup for the Amir tinella. Прошу обратить внимание, что тинелла, которая была, присутствовала в предыдущем стадии, в данном она не высилась, и это говорит о том, что с помощью препаратов мы как бы ее убрали. So the decanoconut is really a strong anticoccidial. It can be really useful, but these are two things to watch out for. То есть декаконаты, хинолы, они очень серьезные, сильные препараты, и потому что с помощью них можно легче контролировать кокцидиоз. It's not also always necessary to use prophylaxis against coccidiosis. We also used to use tutrosuril. This was given in bond treatments in broilers. It can also be used in outbreaks of coccidiosis in replacement or in production birds. Иногда не нужно делать профилактику. В этих случаях, если возникают признаки заболевания, то нужно проводить лечение. И для этого тоже есть препараты. It is silent against all intracellular stages. Он действует на всех этапах размножения цист. And you can use it for quite some time. Before existence occurs. И можно использовать столько времени, сколько позволит, пока развится резистентность. То есть развивается резистентность, но в каждом случае индивидуально. The major thing about tutrosuril is that you can get immunity, at least if you have the intracellular stages. You get immunity against coccidiosis infections if you time it right, and you treat the intracellular stages. Основное значение тетразурила в том, что если мы используем его, то на каком-то этапе у птицы развивается иммунитет, и она становится невосприимчивой к акцидиозу. So if you use it preventively, you have to time it. This is the way we did it in the past. We would monitor the flock and look for the first shedding oocyst, so that's the small peak that you see here. And if that occurs, you see the next time all the birds are getting infected. And this is what you want to prevent, this shedding. So just treat them before that. Yes. И для того, чтобы понять правильное время применения Далтразурила, нужно делать очень серьезный мониторинг поголовья. То есть первая задача – это определить, когда возникает первый пик падежа у птицы, и для того, чтобы предотвратить вот этот второй пик. Поэтому препарат нужно давать так, чтобы предотвратить вот этот второй пик. But this can only be done if you have limited number of species present, because you have to time it right. If you time it right for Amira azephalina, but Amira maxima will come later, then you have Amira maxima infections afterwards. Однако проблема еще состоит в том, что правильное вхождение с препаратом, оно для каждого вида коксидии различное. То есть мы можем дать препарат, и он будет правильный для ацербулины, однако для максимы, однако поскольку ацербулина проявляется позже, то все равно мы можем столкнуться с высоким падежом. We have had good results for a long time using this program. Однако раньше, давно в Нидерландах эти программы применялись, и был хороший результат. It's important to make a long time planning for your anticoccidials. And what most people do is they use ionophores for a couple of rounds, they wait the infection to build up, and if problems are too big, they clean up using the chemical. Для профилактики коксидиоза очень важно иметь долгосрочную программу контроля,
И очень часто промышленные производители поступают следующим образом. Пару циклов они используют только и анаформы и препараты, то есть позволяют нараститься количеству ацист в окружающей среде, а после этого делают зачистку химическими препаратами. This is an alternative shape, especially interesting for people who want to use less ionophores. It uses some mild ionophores for two rounds, then it starts cleaning up, and there's a cleanup round after the second one. And they switch to vaccination for a few rounds, afterwards going back to the ionophores. Также сейчас есть такая методика, когда используют ионофор недолгий период времени, потом делают зачистку, и после этого делают вакцинацию, потом снова возвращаются к ионофорам. Так поступают те предприятия, на которых невозможно долгое время использовать ионофоры, и вот они поступают по такой программе. And this is a nice equilibrium between treatment and vaccination. Я считаю, что это хорошее сочетание по лечению и вакцинации. But you should realize that this is not an easy move to make. You should practice this move before changing the program. Однако эта программа более сложная, потому что тоже нужно угадать со временем и сделать правильно все эти переходы. So, vaccination is something that started a couple of decades ago, especially for the replacement birds, because now you can control the infection. Вакцинация против коксидиоза – это тема, которая началась около 2 десятилетий назад, и она актуальна потому, что позволяет все-таки контролировать коксидиоз. In this way, you have certainty about which strains the older birds have seen in the hearing period, and you don't get nasty surprises. И с помощью вакцинации мы точно знаем, какие типы коксидий присутствуют и период выращивания, и можем не ждать никаких сюрпризов. But nowadays, we also like to use it in broilers, sometimes because we don't want to use ionophores or antibiotics anymore. But also for the slower growing broilers and the ones you take, you keep longer, the organic ones, it may be cost efficient to use the vaccination. Вакцинация в основном применялась на той птице, на несушках и на родительском поголовье, однако сейчас есть тенденция, что ее хотят использовать также на бройлерах. Однако на быстро растущих бройлерах, которые мы держим до 35-40 дней, она неэффективна, потому что не успевает давать защиту. And in some farms in the Netherlands, I guess worldwide, problems with coccidioses are so big that they are resistant against all the anticoccidials, and then vaccination is the only choice. И, например, но однако в Нидерландах на некоторых фермах уже настолько развита резистентность против препаратов, что для них реально вакцинация остается единственным выходом для борьбы с коксидиозом. The principle of vaccination is quite simple. We want every bird to be this one bird that we inoculated. So a short peak, and it should be protected the moment that you get a major cycling of locusts. Принцип применения вакцины очень прост, то есть мы хотим, чтобы каждая птица была именно той одной птицей, которой мы искусственно ввели ацисты. И вакцина должна сработать так, чтобы предотвратить появление вот этих вторых высоких пиков заболевания. There are quite a number of vaccines available nowadays, and they are different in the species that are present. Существует на сегодня очень много различных вакцин с различным сочетанием типов коксидий. And these have been targeted at specific markets. But you should always question yourself, what should they protect against? Because protection only occurs against the species that are present in the vaccine. И выбор вакцины, он очень специфичен для каждого региона и каждого предприятия, потому что вакцина защищает только от тех типов коксидий, которые
против которых она и создана. Просто защиты нет. So before switching to vaccination, it's important to know which species are present, and based on that you make different choices. То есть прежде чем принимать решение об использовании вакцины, нужно быть четко уверенными, какие именно типы вакцины существуют на предприятии. And after vaccination, you also only have protection against these species. So the chance that you bring in something strange, maybe a praecox, maybe a metis, maybe a brunetti nectrix, becomes bigger, and it's not inhibited anymore as when you use anticoccidials. Yes. No, not if you don't use that strain. Ну, как я уже сказал, вакцина очень специфична. Против чего мы вакцинируем? Только против этого и будет защита. Поэтому очень возможно, что появятся новые типы коксидий, поскольку защиты от них вакцина не дает. И все равно придется пользоваться препаратами. So, even if you decide to only use Acerolina Maxima Antonella based on the history of the houses, then over time, keep an eye open on the other species. То есть, если исходя из истории предприятия, вы принимаете решение использовать вакцину, в которой есть Acerbulina maxima etanella, вам все равно нужно постоянно мониторить поголовье на присутствие этих видов, против которых вы не вакцинировали. Another difference between the vaccines is the type of strain that's used. Sometimes it's a wild-type strain, sometimes it's an attenuated strain. Еще одна разница в вакцинах в том, какой именно тип коксиди используется, полевой или аттенуированный. And these wild-type strains, they cycle easier, so it's easier to use, for example, in cage systems, if you want, but they also cause much more damage. Полевые типы, они легче ротируют, и легче используются, поэтому они более, например, приемлемы для клеточного содержания. Однако они и более опасны, потому что могут вызвать заболевания. This can be some growth depression, which is important in borders, less so in replacement birds, but sometimes also mortality or body seeker. И это проявляется в виде того, что замедляется рост, например, у бройлеров. Для молодняка несушки это не так важно, но также может быть падеж птицы. The attenuated strains, they do cause less severe infections, but they also cycle harder. So if you have problems with cycling of the oldest infectionated flock, then maybe these are not the right choice. И аттенированные типы, они более трудно циклируются, хотя для птицы переносится легче. Поэтому если есть проблема в том, чтобы обеспечить цикличность ацист, скорее всего, такие вакцины вам лучше не применять. So these are most often used in birds raised off the floor and these in floor raised birds. Таким образом, вакцины, где используются полевые типы коксидий, применяются при клеточном содержании, скажем так, более широко. А те вакцины, где аттенуированные типы, они используются где на полное содержание. If you want to switch from anticoccidials to broilers, it's good to be prepared. Если вы решаете все-таки перейти от коксидиостатиков к вакцинации, нужно заранее к этому подготовиться. This is because the vaccine has to compete with the field strains that are still present in the house. И это потому, что вакцине придется бороться с полевыми типами, которые все равно присутствуют в птичнике. And if you have a lot of oogies waiting for the chicks to be picked up, they can outcompete the vaccine, and you can get major infections after the first vaccination. И если в окружающей среде очень высокая степень заражения ацистами, то они могут даже перебить действие вакцины и может возникнуть заболевание. This was seen a lot with the first experiments of vaccinating broiler chickens in the Netherlands, and most people took the conclusion, well, this isn't for us, it's not working. Именно такую картину мы наблюдали, когда первые появились предприятия, которые начали вакцинировать бройлера
против кокцидиоза, потому что первый результат он был настолько плачевным, что они решили отказаться от вакцинации. But actually, what you have to do is to prepare to get as less coccidiosis in the flock before vaccination, and this is done often by treatment or by using a chemical. Однако, что я говорил, что нужно подготовиться, то есть если мы решаем перейти к вакцинации, то предыдущее поголовье, предыдущий цикл в данном птичнике нужно хорошо сделать хорошую зачистку, скорее всего, химическими препаратами, чтобы по максимальному уменьшить количество цист в окружающей среде. But it's important to monitor these flocks closely because it's quite tricky to use these products if you have a late infection. When you used the decoctinat, for example, then you get the opposite of what you want. You get a high infectious pressure. И вакцину все время нужно мониторить, потому что, как я уже сказал, иногда можно получить обратный эффект, особенно если зачистка была сделана не очень хорошо или степень заражения была настолько высокая в окружающей среде, что препарат не полностью подействовал. And then you have to clean up again, water, and switch to vaccination, because switching to vaccination at that moment is a recipe for disaster. И если мы делаем мониторинг и видим, что есть риск или угроза того, что все-таки птица заболеет, опять нужно применять химические препараты для зачистки, иначе реально будет плачевный результат. But over time, if you vaccinate multiple flocks, you will see that the infectious pressure in the house will get lower and lower, and the vaccine will get a better advantage at the field strains. Однако, если все-таки пройти вот эти первые и второй страшные этапы того, что от вакцины можно получить противодействие, да, или не тот результат, то с течением времени, чем больше мы вакцинируем поголовье, тем меньше становится в окружающей среде полевых типов, и тем лучше в дальнейшем у нас получается контроль кокцидиоза. But still, failures of coccidiosis infections occur, and these are often a much debated situation. Однако, тем не менее, ошибки при вакцинации всегда были и будут, и это вопрос основных обсуждений между специалистами. Sometimes it's an early failure, and we see coccidiosis already in the caring birds. Sometimes it's a late failure, and we see them in the mature birds after placement. Иногда бывает, что даже провакцинированное поголовье в период выращивания появляются признаки кокцидиоза, или же они появляются после того, как его пересадили во взрослое стадо. Each time you have a vaccination failure, you should ask yourself, what have I done, what has happened to the flock, how did I give the vaccination, and it actually takes time to learn how to do it right. И в этом случае нужно попытаться не разочароваться, а наоборот попробовать понять, какие же были ошибки совершены при проведении вакцинации для того, чтобы в дальнейшем прийти к лучшему результату. Also, there are some management issues that people used to do before vaccination, but actually, if you're doing them during vaccination, you can inhibit the vaccine and you can make cycling less prominent and therefore don't get enough protection. Существует также ряд технологических факторов, которые нужно всегда учитывать при вакцинации, потому что если мы какой-то из этих факторов нарушим или применим неправильно, то это может ингибировать действие вакцины и опять-таки не будет результата. So trying to save half the dose, trying to move birds early, that's not a good thing, because these OPS have to cycle, and the more time they get contact with with the OPS that are shed, the better protection will be. Один из основных факторов и одна из основных ошибок состоит в том, что после вакцинации не дается достаточно времени, чтобы произошел цикл вакцинного типа, то есть или птицу раньше переводят, или неправильно делают вакцину полдозы, допустим, дают птице, и в результате не получается эффекта. Climate factors are really important to get a good cycling of the OGIS. So normally you may want less cycling. The vaccines you want to make it as optimal as possible, and that's quite a challenge in the first weeks of the year.
Условия микроклимата внутри птичника тоже очень важны, потому что должны быть такие условия, чтобы вакцинный тип мог максимум пройти циркуляцию. Another one is treatments. Sometimes there's different substances that may inhibit sporulation and may inhibit the buildup of protection. Еще один фактор, который может ингибировать действие вакцины, это различные лечения или препараты, которые используются в этот период, потому что некоторые из них могут взаимодействовать с вакциной и ингибировать ее действие. So despite coccidiosis being an old disease, we should not lower our attention and we should keep our heads at preventing the disease as best as possible. То есть, несмотря на то, что коксидиоз – это достаточно давнее и хорошо известное заболевание, тем не менее, оно не дает нам расслабляться, и нам нужно постоянно проводить мониторинг и следить за ним. Thank you very much. Спасибо за внимание.